Так, всем привет! Мы сегодня с вами поговорим о пылесосе Samsung не включай. Слабая тяга. И, во-первых, сильно шумит. Вот, давайте сначала тут давайте посмотрим. Во-первых, видно сразу, что там явно попадало что-то. И поэтому давайте посмотрим на наш пылесос. Вот давайте посмотрим. Так, вытягиваем шнур. Вот. Сейчас мы с вами возьмем и подключим. Вот, ребята, я его подключил в розетку. И давайте все-таки смотреть на наш данный пылесос. Ну, смотрите. Сами видите. Тяга, короче, слабая. Но давайте мы с вами заглянем в серединку. Так, выключаем наш пылесос из розетки.